От західні експерти дуже часто мені от приватно ставили таке питання, так, і робили певний захід. Тобто відповіді я не маю досі. Як так сталося, що Стрілков, Він же Гіркін спокійно собі переїхав, перебрався зі Слов'янська в Донецьк? Так і от тоді стало зрозуміло, що щось відбувається не так. Ну, К сожалению, це велика трагедія була для всіх, і ми розуміли, що. Что... В районе Славянска полностью территория вся контролируется, весь периметр. Там не было электроэнергии, не было уже там продуктов питания. Это плохо было для населения, но это было хорошо для боевиков, которые тоже вот не могли эффективно бороться. То есть они были деморализованы. И я никогда не мог даже представить, что мы позволим им... Выйти, это случилось там 4 утра, и мне ребята говорили, я потом э, их э, подвозил э, в Киев, которые были э, заложниками, и они рассказывали, э, как ночью вдруг оказалась тишина, они не поняли, что все, э, все разъехались, была такая там, э, срочная команда, кто-то сверху им сказал, что нужно переезжать причем тогда Донецк еще ж он не был весь военизированный, да? там были какие-то очаги, которые, в принципе, при большом желании и при наличии спецназа можно было бы решить. Что было занято? На ну, занято было СБУ, занята была прокуратура, и то ее потом освободили. Занят был была администрация, и в принципе при наличии нормальной спецоперации это можно было бы все локализовать. Огромный Караван, который въехал Донецк, в Донецк, дом, и сразу несколько тысяч оказались в Донецке. В Донецке, где было что кушать, здесь уже был свет, здесь уже были рестораны, здесь уже там за пределами захваченных зданий была нормальная жизнь. И, конечно, для них, и причем Донецк уже можно было грабить. Там очень много домов, там предприятия, там э, торговые точки, там все. И вот они начали это делать. Ну, є побоювання, чи не повториться подібне з Маріуполем, так? Я наскільки розумію, що ви зараз дуже добре контролюєте ситуацію в Маріуполі, розкажіть, що буде після боїв Широкіну, як ви відчуваєте, ну, можливо, динаміку ситуації? У нас є інженерне сооруження, достатньо серйозне інженерне сооруження. Слава Богу, що було рішення і президента, і правительства по виділенню средств, тому що все. сделанные ранее это было все за счет волонтеров за счет местного бизнеса в общем город и те кто в городе и с городом работают, они это за свои средства там, в течение практически полугода реализовывали и помогали армии иметь надежное защитное сооружение. Но сейчас выделили средства сейчас уже более системно на основании проектных решений. Которує розроблені міністерством. Маріуполь оборони, не, не візьмуть. О, я сподіваюся, що так. Да. Е, е, Желанні Маріуполь. Ну, питання просто не наскільки не змінилася ситуація, так порівняно з тими промахами, провалами, які були раніше? Так, наскільки все враховано? Сього ну, думала... часу ми навіть не думали, що Гіркін перейде до Донецька. И так далее, и так далее, и так далее. Дуже богатую часть... Да, тогда всего. вероятность была, тогда на самом деле мы ничего никаких контрмер не предприняли, которые бы не позволили Гиркину переезжать из этого места. Более того, для меня было очень удивительно, когда я узнавал из разных источников, в том числе из официальных, о том, что Гиркин ездил в Ростовскую область для встречи с некоторыми представителями в... Кремля, он мог передвигаться, думаю, как же он просачивается и не боится, и вроде как мы там окружили эту территорию, тем, тем не менее он раза три или четыре выезжал из Славянска и возвращался назад. Поэтому тогда, конечно же, не было такой системной обороны, тогда мы многому учились на ходу и ошибки делали, это надо признать. Сейчас мы на этих ошибках, я надеюсь, уже научились. Все взаимодействия между всеми воинскими силовыми подразделениями стало сейчас более эффективно. Государство больше уделяет внимания. Но вот по моему ощущению, зная и количество наших военных подразделений, которые находятся по линии сектора М, я не знаю, по другим секторам, но вот линия М на сегодняшний день достаточно хорошо укреплена. Есть военные, которые могут справиться с возможным наступлением, о котором все говорят. По моему пониманию, что это возможно, но у нас достаточно средств для того, чтобы и сил, чтобы это отразить. На угу. Сергію, а от вибори чи кордон, ми розуміємо, що для України найважливіше це контроль над Східним кордоном з Російською Федерацією, через яку через і проникають які от натовпи, не знаю чи легіони, потенційних чи там подальших сепаратистів. З іншого боку, ми розуміємо, що вимогою Кремля це інкорпорування в політичне життя України представників місцевих банд угруповань, так сепаратистських. Отже. Ну, наскільки я розумію, в мінську все-таки було підписано в другому мінську, так що все-таки спочатку вибори. От як нам вдасться не знаю, втримати ситуацію під контролем, так, коли, наприклад, той самий Моторола отримає статус того чи іншого місцевого депутата? Якщо будуть вибори не під дулами автоматів? а э, таких шансов очень мало, но тем mm. не менее это возможно, mm. то естественно, моторолу никто не выберет. И я думаю, что такой опасности не должно быть, потому что те, кто там находится, они также хотят мира, кого оккупировали. И естественно, вряд ли они выберут моторолу. Mm. Самая главная э, задача, которую мы должны решить вместе с э, западными странами, это конечно же, контроль нашей границы. Я неоднократно это говорил с самого начала, что если границу перекроют, то через месяц-два ситуация сама решится. Все эти лидеры боевиков быстро убегут, будут понимать о том, что никакой поддержки не будет, никакого вооружения не будет. Ведь они очень быстро используют то вооружение и те боеприпасы, которые им поставляют из России. Если не буде боєприпасів, навіть при наличии техники, це куча железа. Ну, тобто, наскільки я розумію, ви бачите шанси реінтегрувати Донбас. Тобто є дві полярних, скажімо так, версії розв'язання цієї от проблеми. Так, це або стіна, або реінтеграція. Невозможно зробити стіну, ми прекрасно понимаємо. Ніяких, даже. физических сил для того, чтобы там сделать стену, через которую не будут проникать боевики невозможно сделать. Поэтому я бы этот сценарий бы убрал, потому что нужно отчетливо понимать возможные последствия вот этого сценария. На этой территории проживает огромное количество из населения. Та територія, яка всю життя жила не сельсохозяйним бізнесом, як це в Придністрові чи в Абхазії, Они прокормиться не зможуть. Ну, ми, ми з іншого боку розуміємо, Они що ці, ці люди, пам'ятаєте, да, опалені війною, отомне сонцем, от вони да? опалені війною. І я не знаю, чи вдасться втримати ситуацію навіть центральній владі, коли з одного боку будуть знаю, люди, які з українського боку там були понищені, зазнали. Катування і так далі, тобто в яких стріляли і які стріляли. І аналогічна ситуація симетрична буде з того другого боку. Чи вдасться якось це сполучити? Тому що ми розуміємо, що тоді почнеться внутрішній експорт насильства. Так, а Путін якраз грає на цьому. Йому основне це експорт хаосу в Україну. Так, І якщо ми не вирішимо проблему, то люди, які не будуть. обеспеченные там элементарными там жизненными условиями, то есть не, не будет у них хлеба, а хлеб будут зарабатывать с помощью только автоматов. Вот сегодня многих знакомых, которые там проживают в Мариуполе, а родственники живут э, на оккупированной территории, в прилегающих э, селах Новозовского, Тельманского района, и рассказывают о том, что в принципе там нету идеологических сторонников, э, все нанимаются только для того, чтобы прокормить свою семью, им там платят 300-400 долларов, вот они это получают, Воевать, Конечно, они сильно хотят, но другой возможности заработать нет. Если мы не решим эту проблему, если мы не сможем перекрыть эту границу, то вот эта часть, а это полмиллиона человек, они дальше пойдут воевать. Причем та информационная среда, в которой они живут, она их зомбирует. И здесь это не их вина. Это, это наша, к сожалению, слабость, что мы не можем организовать туда другой контент, который бы правду рассказывал. Для этого вдоль границы необходимо делать телевизионные вышки. Вот у нас Министерство информации, но мне кажется, это главная задача сейчас. Мое ощущение, что от этого уже все устали, и хотелось бы в том числе и, наверное, России найти выход из этого положения, потому что сегодня экономически у России огромные проблемы, и они будут только усугубляться. И сигналы, которые идут из России боевикам. Їм говорить, договорюють з українською властю. Тобто це, ми вас, це, це, ми це вас не, угу. не будемо. Тобто це не наш міраж, тобто це не наша фантазія, не наше сподівання. Тобто Кремль висилає чіткі сигнали, тобто, да. тобто, що ситуація докорінно змінилася порівняно з тим, що було рік тому. Да. Да. У них на сьогоднішній день комплекс проблем великий, і внутрішній, і зовнішній. Полторы тысячи ежемесячно сегодня закрывается фирм. И эта динамика, которая у них будет через полгода, через год при такой же ситуации, она для них будет катастрофическая. Поэтому есть часть здравых политиков, которые говорят: «Нет, нет, Донбасс мы не потянем, нам Крыма достаточно, дай бог с этим справиться». Поэтому Другого средства, як э, предприятия, підприємства, які не вирізані, очень многие порізали предприятия, і це велика проблема. Закриті шахти, практично всі шахти, які на території. Про це хотів уточнити. Наскільки я розумію, так ну, є теж таке припущення, але воно ну, звучить доволі цинічно. Кому дістанеться Донбас, то і програє війну. Так, таке враження, що бойовики навмисно винищували всю інфраструктуру, шахти, пылялись заводы, те заводы вывозилось, або просто подрывалось. На вашу думку мы вытянему? Я думаю, да. Я не думаю, что это так трагично. Маленький пример то, что на Алчевске предприятие, которое mm -hmm. было обречено на порезку металлолома, мы его сделали одним из самых современных за пять лет мы это сделали. Mm -hmm. Это все, все это можно сделать. Нам важно сейчас деэскалировать ситуацию, важно, чтобы вот там началась мирная жизнь под так, полным контролем украинской власти, по украинскому законодательству. В отношении предприятий, да, к сожалению, я не думаю, что это указание было Кремля. Нет, лидеры боевиков, их главная задача — грабить. Вот они и грабят. А как можно грабить? Все, что там дома позахватывали, все, что в домах уже давно вот, продали, зарабатывают огромные деньги, плюс порезка на металлолом. То есть я думаю, что понадобится 2-3 года, и мы сможем донести правду, изменить мнение. Это вопрос решаемый. Главное нам сейчас деэскалировать военный конфликт.